Пичуку и Чуку и, и всем украинским каналам. <свистит> вот по 32 килограмма пусть возьмут претендент и так сделают. Убить могут. Видите, вы же все понимаете, что могут убить. И на пути к сегодняшнему положению они же не единицы, а сотни тысяч людей. Хозяева наших детей, нашей судьбы, нашей морали, наших богатств. А перспектив до страны никакой, потому что страны уже нет. Все деградировано, деморализовано. Украина это каждый из нас. Каждый из нас это сила. Дух и воин своего государства и своей семьи. И я хочу сказать каждому из этих воинов: не бойся, вставай, борись, борись и побори. Готовы?